Ребят, всем привет! Вы на канале Автостиль Арзамас. Меня зовут Дима, и сегодня я вам расскажу про наводки. Это видео, которое вы давно просили, и я вам давно его обещал снять. Вообще в автозвуке бывает несколько ступеней сложностей. Первая сложность – это выбрать аудиокомпоненты. Второе – накопить на них бабки. Третье – купить. Четвертое – установить. И пятое, с чем мы сталкиваемся – это, наводки. Да, это мы когда включаем двигатель, у нас появляется фон, у нас появляется свист и вьюга из динамиков. Что с этим делать? Как с этим бороться и из-за чего они бывают? Давайте сейчас попробую вам поподробнее по полочкам разложить. На самом же деле причин, когда у нас идет свист и шум из динамиков, множество. Если разобрать аудиосистему по полочкам, у нас получается следующая архитектура. Источник звука, так называемый ГУ, да, это может быть штатный магнитол, это может быть магнитола Pioneer, Sony, GSC, Alpine и так далее. Затем у нас идет усилитель, или их может быть несколько. И промежуточным звеном здесь может быть аудиопроцессор, либо РЦА-преобразователь, ну, так скажем, линейный преобразователь ЦА-сигнала, который преобразует сигнал из низкоуровневого в высокоуровневый. Да? То есть мы берем сигнал со штатных проводов, подключаем РЦА-преобразователь и на выходе получаем линейный сигнал. Ну и самое важное, то, чем мы это подключаем, то, от чего это играет, это у нас проводка. Зовем ее так. Она у нас бывает силовая, акустическая и сигнальная, да, РЦА ее так назовем. Первое, с чего мы всегда начинаем, мы начинаем наводить порядок в проводке. Именно вот с этого начинается разгребание вот этого всего геморроя, когда у нас начинает фонить. Давайте разберем. Первое. РЦА. Ни для кого не секрет. Есть кабели по 300 рублей, по 500, по 800, по 1800, по 5800 и дороже. Да? Если разобрать high-end звук, то там есть межблочные кабели там, из углеволокна и так далее. Очень-очень-очень дорогие. Там с дорогими РЦА разъемами, там оптические кабели. Но мы сейчас разбираем РЦА, поэтому дело в них. Вот, к примеру, многие из вас уже пробовали, брали дешевый кабель, меняли на более дорогой, фон пропадал. Из-за чего? Правильно, экран, двойной экран, тройной экран. Ну, соответственно, не просто так один кабель в 2 раза или в 3 раза или кратно дороже, чем тот, который у вас лежит в машине. То есть, первое, разобрали акустические кабели, но он, по сути, он не фонит. Мы их обычно кидаем по левой, по правой стороне машины, и если все правильно, то у нас фона не будет. И силовая проводка. Вот с этим уже интереснее. Как правило, силовой провод, который идет из-под капота в багажник, в некоторых машинах аккумулятор стоит в багажнике, соответственно, у нас все наоборот, идет уже коммутация в багажнике. Да? Мы стараемся прокладывать силовой кабель вдали от штатных жгутов, которые могут создавать помехи, и тем самым будут возникать наводки при воспроизведении звука. На личном опыте могу привести живой пример. В 2008 году, когда вышли Volkswagen Golf 5, межблочные кабели у нас шли с правой стороны, как сейчас помню, были провода Чернов Аудио с наконечниками Чернов Аудио, был фон. Полдня мы убили на устранение. Что мы сделали? Мы просто переположили кабель по центру салона, и все, фон пропал. То есть при проектировании и при установке аудиосистемы что мы делаем? Силовую и сигнальную проводку раскладываем как можно дальше. То есть одну по левому боку, другому по правому. Но это, как правило, в 99% случаев, и фона не будет. Но в большинстве машин возникает удивительная вещь. Мы не можем предотвратить такого, чтобы наши кабели не пересекались. Так вот, если у нас пересекается силовая и сигнальная проводка, они у нас должны пересекаться под прямым углом. Маленькая фишка, но это работает. То есть они должны идти не вот так, а вот так. Там виброизоляцией, там стяжками как-то это можно развести, тем самым снизив уровень шума.
А теперь самое интересное. Многие из вас, да, знают вот эту тему минус кузова, минус аккумулятора. Что получается? Вот разберем нашу аудиосистему. Плюс и минус. У нас есть источник, у него есть плюс и минус, да, и рем, к примеру. Есть усилители мощности, их может быть от 1 до 5. У них тоже есть плюс, минус и так далее. Что мы делаем? Если у нас установлено в системе 2 аккумулятора и более, то мы тащим плюс и минус на дистрибьютор, либо на другой аккумулятор. Также это будет плюсовой, это минусовой. Вот. Если один аккумулятор, то достаточно протащить плюс из-под капота, массу сделать в багажник. Но есть одно но. Если сечение штатной массы меньше того кабеля, который мы прокладываем, ну, к примеру, мы берем кабель 50 квадратов, а в большинстве автомобилей штатная масса, которая заземляет минусовую клемму на кузов автомобиля, обычно 20-25 квадратов, то мы просто обязаны, это по правилам всех автозвуковых соревнований, продублировать вот таким же сечением дополнительную массу. Тем самым масса у нас будет являться кузов автомобиля, и, соответственно, здесь то же самое. У нас не будет ни потерь, у нас будет все четко и все будет хорошо. Если у нас источник и усилитель, и вообще все аудиокомпоненты имеют разные заземления, это жопа. Это жопа, которую вы никогда не разгребете. Что мы делаем? Мы обычно тащим плюс и минус с аккумулятора в багажник, да, плюс и минус на магнитолу, потом еще на какие-то, там, на реле, на ремоуты, там, на питание каких-то кнопок. Не надо этого делать. У нас есть силовой дистрибьютор, на котором мы собираем все плюсы и все минусы. Вы как-то в одном из видео у меня на втором канале спрашивали: Дим, подробнее расскажи про косичку. Так вот, мы берем плюс отсюда, минус отсюда и добавляем еще ремоут. Ну, как правило, это синий провод, да, мы привыкли его синим видеть. И вот эти 3 провода мы просто наматываем вместе и проводим к магнитоле, к источнику звука. Соответственно, плюс у нас идет к плюсу магнитолы, это, как правило, желтый провод, да, красный разрывается замком зажигания, либо они могут быть вместе. Минус идет к минусу, ну и ремоут идет к рему, вот сюда. У нас нету никаких масс, если есть даже штатные массы, мы ее просто откусываем. И вот штатные массы, если будет в этом случае тоже подключена вот эта вот земляная петля, она нахер не нужна, она будет вам давать кучу наводок, и с этим вы ничего не сделаете. То есть мы ее просто отключаем. У нас должна быть одна единственная масса тут и вот тут, если это потребуется при очень толстом кабеле. Очаровательный вот этот вот портрет я убираю и двигаемся дальше. Если у нас при условии, что мы все правильно выполнили с силовой проводкой, фон остается, двигаемся дальше. У нас остается головное устройство, у нас остается усилитель или усилители мощности, процессор, возможно, да, и конечное звено у нас динамики. Если какой-то динамик висит на массе, нам наводок не избежать. Живой пример. У нас лежала старая проводка, она у нас осталась, она у нас подключена к усилителю, но она не подключена к динамику. Со временем она сгнила, и где-то она в двери, напитавшись влаги, как правило, это алюминиевая проводка, либо в переходе двери, там вот в этом в кондьюте, она замыкает на массу и получается опять фон. То есть нам нужно отключить все лишние проводочки от усилков и пробуем подключать все новой проводкой. Поэтому, когда многие мне пишут, говорят: Дим, сделай вот так вот, вырви волосы с бороды, да, завяжи узелок, сделай так, чтобы у меня не фонила аудиосистема. Хрен сделаешь. С этим разбираться можно день, можно полдня, можно 5 минут, но нужно знать, где копать. Фонить может источник звука, усилитель, любой из усилителей и, соответственно, так далее. Что мы делаем? Берем просто, мало кто даст свою заведомо исправную магнитолу ставить в сомнительную аудиосистему. Но пока мы не попробуем, мы не поймем. То есть просто берем другую магнитолу, подтыкаем. Ага, фон остался, значит идем дальше. Ставим наш источник, меняем усилитель. Бывает такой, даже очень дорогие усилители. У меня вот стоял в предыдущей аудиосистеме усилитель Audison LRX. Это не дешевый усилок, но он меня фонил. Он меня фонил и в Форде, он меня фонил и в Хонде. После того, как я его заменил на другой, фон пропал. То есть дело было не в дорогой проводке, не в этом. Это я уже понял спустя, наверное, 5 лет, как он у меня эксплуатировался.
И мне судьи на соревнованиях всегда снимали 1 балл за фон. То есть как это делается? На эмовском диске есть и на эсовском тоже есть трек. На определенной громкости нажимается пауза, включается ближний свет, поворотники, нажимается педаль акселератора, и при увеличении оборотов, если фон увеличивается, следовательно, мы получаем балл немножко ниже за фоновый шум, так он называется. По проводам я еще не закончил полностью, получается следующее. Самый легкий способ, чтобы исключить RCA кабель, который нам соединяет головное устройство и усилитель мощности. Ну, как правило, в 40% случаев всех аудиосистем у нас один усилок в системе, башка, динамики и сабвуфер. Вот это вот, наверное, самая популярная система, ну, максимум 2 усилителя. Вот. Мы просто пробуем поверху, к примеру, через сиденье, кидаем RCA кабели. Эти, которые лежат в порогах, пусть и лежат, они нас не беспокоят. Мы берем просто абсолютно новые, заметьте, кабели и пробуем. 1, 2, 3, 4 по очереди. Если фон пропадает, значит дело в проводах. Если нет, двигаемся дальше, пробуем менять усилок мощности. Если при замене усилка мощности фон пропал, следовательно, в нем дело. То есть вот методом исключения мы должны вот из такой цепочки вычислить одну гниду. Как это получится и сколько на это уйдет времени, неизвестно никому. То есть, соответственно, оценить стоимость таких работ тоже очень тяжело. Ну, как правило, бывает, мы согласно нормы часу берем и исключаем вот такие вот косяки. Ну, как правило, за это платить никто не хочет, потому что у нас же все установлено. Нам же нужно просто щелкнуть, нам нужно сотворить волшебство, а чудес не бывает, это физика, ее не обманешь. Так, по магнитоле. Магнитолы тоже бывают разные. Сейчас очень популярны штатные главные устройства на андроиде. Они фонят 99% все. Без разницы, какой производитель. Phantom, Incar, там Maydin, Daystar. Они при подключении вот тех вот RCA-шек, которые есть на задней части, фонят все. Я не знаю почему. Ну, китайцы, видимо, на чем-то экономят и не заморачиваются. Что мы делаем? Мы используем RCA-преобразователь. Это может быть дешевый Kix HL330. Раньше это был Mystery Mod HL. Я помню, мы их лет 10 назад вставили очень много. Алпайновские еще были, но они были кратно дороже. Вот. Это может быть там MD Lab, SQ5, SQ6, Best Balance, ALK 6. У Альфарда сейчас вышли вот эти MC6, MC6 Pro. Любой может быть. И он тоже может фонить. Вот это нужно пробовать уже. Следовательно, мы берем сигнал сюда и уже это раскидываем на усилки, минуя вот эти линейные выходы, которые есть в магнитоле. Вот 99%, что у вас будет фонить. У нас, по крайней мере, так. Я с этим ничего не могу поделать. И плюсом ко всему, на всех магнитолах всего идет один RCA выход на сабвуфер. То есть нам линейку все равно вешать. И он падал тоже фонит. Я не знаю почему. Так, есть штатные магнитолы, есть магнитолы Pioneer. И у Pioneer есть отличительная особенность. Он падла всегда фонит. Я не знаю, почему он фонит. Я не знаю, для чего они так делают. Но при смене головного устройства Pioneer на Alpine фон пропадает. Но могу привести случаев 30, может быть 40, что в этом случае помогал Alpine. Просто, ну, сам по себе он более так проработан в этом плане. И у Pioneer есть маленький нюанс. Вот сзади вот эти выходы. И когда мы вытаскиваем провода на включенной аудиосистеме, будет жопа. Там стоит предохранитель на плате, он вылетает и появляется дикий фон. Владельцы Пионеров наверняка с этим знакомы, наверняка с этим сталкивались, проклиная себя за эту сделанную операцию, но ничего с этим не сделать. Самое безобидное, что мы можем сделать, мы можем просто взять обычный проводок, прикрутить его на винтик, который рядом вот с этими тюльпанами, и бросить вот сюда вот на массу. То есть у нас получается, сейчас я вам покажу как. Кто как, конечно, это делает. Кто там обматывает линейки, кто как. Мы все время делали вот так. Вот так вот одеваем, вставляем или втыкаем в гнездышко RCA, а вот эту часть прикручиваем просто на корпус магнитолы. В 90% случаев это поможет, но не всегда. Бывает то, что дело не в этом. Как правило, Pioneer начинает фонить после того, как у вас замкнула проводка в двери, как вы вытащили кабели на работающие аудиосистемы, будь то межблочник, там, с усилителем, с магнитолы, ну,
Правда есть правда, многие подпишутся под моими словами, а так оно и есть. Вот. Магнитолы там Hyundai, Mystery, я их в пример не беру. Alpine фонит меньше, Pioneer больше. Ну, просто чуйка, видимо, Pioneer повыше. В том случае, когда у нас стоит штатная магнитола, мы иногда бессильно не можем ничего сделать. К примеру, берем процессор, там Audison B10, либо там MD-Lab, либо любой другой. Машина машине рознь, к примеру, взять Mitsubishi, там остается фон. Как его убрать? Хрен знает. Единственной фишкой, что можно сделать, чтобы снизить фон, ну, маленькая хитрость, да, мы убавляем гейн на твиттерах. К примеру, ну, грубо говоря, вот у нас минимум, а вот здесь максимум. То есть оптимально у нас где-то, когда усилитель работает там на 50-70% от своих возможностей, да, то есть вот так. Мы убавляем, к примеру, на 11 часов и искусственно с панели управления процессором поднимаем уровень вверх. То есть у нас на процессоре тоже есть минимум и максимум. Мы здесь крутим в максимум, а на усилке убавляем. Тем самым усилитель нас дает меньше наводок, тем самым можно убрать фон. Вот так вот сделано у Дед Витоса в Dodge Gorilla, поэтому у него фона нет, кто слышал. Говорит, я очень долго. То есть у нее на процессоре все гейны практически в максимум, а в усилках в минимум. Вот Kicks Gorilla, там как бразильцы стоят, так вот сделано у Виталика. Еще есть одна волшебная таблетка, которая продается в магазине радиотоваров, это шумоподавитель. Я никогда в эту чушь не верил, потому что это никогда не помогало, при условии, что у нас масса в одном месте, масса в другом, триппер вот такой, бардак в проводах, шумоподавитель не поможет. Как говорится, поздно пить боржоми, когда почки отказали. Но в последнее время я лично убедился, что если использовать, вот есть шумоподавители Kicks, там они стоят немного, там что-то рублей 200, 300, 400, не помню точно сколько. С одной стороны он вставляется в разрыв РЦА, он так вот выглядит, там размеров, он примерно в длину как пачка сигарет, и вот так вот подходит два хвостика. Здесь in, здесь out. Ну, то есть в разрыв РЦА. Вот бывает, иногда помогает. То есть можно попробовать, но пока не попробуйте, не поймете. Поэтому тут нужно только экспериментировать. Так, что еще может быть? Когда мы ставим усилитель, нам обычно удобней прикрутить его на спинку, либо на полку. Полка, как правило, металлическая. И тем самым, когда мы прикручиваем усилок именно к металлу, у нас получается дополнительная масса между кузовом и усилителем. Я вам говорил, что масса должна быть одна. Вот это нужно устранять. А как мы устраняем? Мы просто берем деревяшку, фанерку, МДФ-ку, обтягиваем ее карпетом. Получается красиво. И минуем, ну, исключаем вот этот момент, что у нас появляется лишняя масса усилка. Она прикручивается там, к спинке, либо к задней полке, да, к верхней. И уже усилки крепятся вот так. Тем самым усилитель прикручивается к дереву. Дерево надежно крепится там на шпильках, на саморезах, на болтах. Это уже детали, на закладных, там, ну, не суть. И тем самым у усилка нету массы. Вот это может повлиять на наводки. Все тоже очень просто. Вы можете открутить, усилитель положить на картонку и проверить. К примеру, взять вазовскую классику, взять автомобили такие, как Renault Sandero, Renault Logan, Lada, Granta, еще какие-то машины, где сиденье, оно просто пустое. Там просто поролон и вот такой каркас. То есть, соответственно, мы не можем никуда прикрутить, ну, к воздуху мы же не вкрутим, там, по щучьему велению, чтобы у нас держалось. То есть мы вынуждены делать какую-то деревяшку. Вот эта деревяшка как раз может и спасти вас от наводок. Ребят, ну и в последнее время очень часто набирает популярность использовать в аудиосистеме звуковой процессор, там 6-8-канальный и так далее. Самый популярный 8-канальный, вот у нас сейчас как раз стоит Mazda в работе, мы снимем про нее обязательно обзор. У нас этот автомобиль приехал с Москвы, здесь тоже будет стоять процессор, это MD-Lab DSP-8 Pro. Классный процессор, таких вот размеров, может разрулить трехполоску плюс сабвуфер. Ну, в видео мы вам расскажем, как его поставили и так далее. Так что подпишитесь на канал, не пропустите видео, оно будет тоже интересное. Разберем следующий момент. Вот, к примеру, наш фальшпол, либо фальшпанель, на которой крепится усилитель. Процессор стараемся ставить в углу, либо в том месте,
чтобы у нас РЦА кабели выходили здесь. К примеру, вот они шли вот таким образом. К примеру, здесь один усилитель, здесь второй, третий и так далее. А силовая часть, силовая дистрибьюция находилась вот здесь. Соответственно, плюсовая шина, минусовая шина, либо плюсовой дистрибьютор, минусовой соответственно. Опять-таки, чтобы эти провода не пересекались, но в случае, если они пересекались, то пересекались под прямым углом. Вот это самое важное. Ну и какое еще могу дать пожелание, какой могу дать совет? Ну не используйте совсем дюшмановскую проводку. Ведь есть комплекты проводов, да, их стоимость 800-900 рублей. Я помню вот этих проводов Mystery Mag 208 по 600 рублей. Мы переставили, я не знаю сколько, но не 1000 точно. И фонов, как правило, не было. Сейчас кабели немножко ниже сортом. Они есть там у Кикса, у Ауры, у Свата, у многих производителей. Так вот, там кабели, вот эти, которые идут в комплекте, они идут также в комплекте с активными сабвуферами, но оставляют желать лучшего, это качество. Ну, не используйте их. Возьмите вот кабель с цангой, да, пусть он чуть подороже. Но и контакт будет лучше. Вот так вот он выглядит. И контакт будет лучше, и экран будет лучше. И вам меньше головника и проблем, чтобы это все дело отстроить. Ну и, соответственно, как говорится, да, задача кабеля не испортить звук. Любой кабель имеет потери, но дешевый кабель имеет большие потери, соответственно, искажений. Дорогой кабель может вообще не испортить, но все равно доля процента какая-то будет. Ребят, на самом деле я очень давно хотел вам снять это видео, рассказать про причины и способы устранения наводок. В автозвуке я работаю 15 лет. Каждый день я сталкиваюсь с тем, что вы задаете вопросы и спрашиваете, что, как, почему. Я перечитал очень много журналов «Автозвук». Я его начал читать еще в 2003 году. Как-нибудь видео вам расскажу, как и что интересного раньше писали на страницах этого журнала. С 2006 года я принимаю участие в автозвуковых соревнованиях. Мой первый кубок я взял 13 мая 2006 года. Я надеюсь, это видео вам понравилось. Обязательно поднимите палец вверх, поделитесь видео с друзьями. По вашей активности я буду видеть, как вы оценили наши труды. Я с вами прощаюсь ненадолго. В комментариях под видео черкните, что бы вам было интересно увидеть в следующих наших видеообзорах. Ну, всем пока, двигайтесь с музыкой. Всего вам хорошего.